той однушке старой на Невском не горят огни. Назвала там она его резко палачом любви. Сочиняла котятам песни и вязала шарф. С ней он был силен и весел, без нее зачах. Хохотала порой неуместно, выпуская чертят. С ней живым был такой, как есть, а теперь мертвяк. В один день ему стало тесно с ней наедине. Показалось, что интересней свет в чужом окне. Говорила мы сила, вместе горе пополам. Подарила нательный крестик, он его сломал. В шутку Дракулой называла, целовала в клык. А потом от него устала и исчезла вмиг. Она тихо закрыла дверь, утонув в пальто. Для нее он был раньше всем, а теперь никто. Обошел он, пожалуй, весь мир и нашел двойник. Он хотел, как бывает в песнях, чувства повторить, как две капли, похожие внешне телом и лицом, даже родинка в том же месте, совпадений том. Но не дарит другая крестик и не вяжет шарф, да и фразы масила вместе нету на губах. И котам она равнодушно говорит им «псик», не хохочет с утра на ушко, не целует в клык. Так как было, с другой не будет. Это грустный факт. Не нашел в посторонних людях, он ее чертят. Отношения не воскреснут, выпуская дым. За прозрачной занавеской он сидит один. В той однушке старой на Невском не горят огни. Кровоточит влюбленное сердце палача любви.